Всем привет, это распаковка для портала Игры и Игрушки, и сегодня я вам покажу вот такие две замечательных детских книжки для самых маленьких. Книжки у нас в твердых обложках от издательства «Улыбка». Здесь у нас закругленные края, чтобы малыш не поранил свои пальчики, когда будет смотреть книжку сам. И здесь у нас два рассказа: «Мишка в лесу» и «Утенок в лесу». Это книжка с короткой сказкой про медвежонка, который искал место для зимней спячки. А где же он его нашел? Об этом вы узнаете, когда прочитаете эту сказку. Пока вы будете малышу ее читать, он с удовольствием будет разглядывать эти картинки. Посмотрите, какие здесь нарисованы красивые животные. А лиса прям как настоящая. И вторая книжка – это «Утенок в лесу». Здесь у нас уже не сказка, а коротенькие стишки про животных и очень красивые нарисованные картинки. Можно не только читать стихи, но и считать, сколько их тут. Изучать животных, найти, где мама лиса, где маленькие лисята, как называются взрослые, а как дети. И мишки прям очень милые. Вот такие детские книжки. Малыш их точно оценит и с удовольствием будет слушать сказки, разглядывать картинки. У малыша появится стимул самому изучать книжки, самому листать и получать от этого удовольствие. И на этом все. Спасибо за просмотр. Ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на канал Игры и Игрушки. И всем пока!